83-я ночь работы. Остался 21 день. Кто-то из ребят уже готовится ехать домой. Одна из последних больших сцен этого фильма. Я Ли Аренберг. Я играю Пинтела. Сейчас вы видите меня без грима. Камера, мотор! Пираты! Спасибо, компания Disney. Пиратская любовь, детка. Начали! Скрытая камера. Привет! Гор Вербинский, мой друг и наш бесстрашный режиссер. Он ищет меня, чтобы обсудить со мной следующую сцену. Когда будете посматривать через дырочку, должно быть видно, что вы знаете, кто это. В том-то и дело, ведь зрители не смогут заглянуть вслед за вами. Я хочу, чтобы все стало понятно и так. У Гора есть одно удивительное качество. На площадке он генерал, но он никогда не теряет чувство такта. Сейчас бы я не променял эту картину ни на какую другую. Это он, Винни, святой Винни, мой приятель Винс Лозано. А это Джо Харлоу, мой гример. У актера не может быть более близкого друга, чем он. А это Сьюзан. Она помогает мне надевать мои контактные линзы. Удобно. Я провожу в этом кресле по 1,5-2 часа в день. А с телом работать будем? С пупком. Посмотрите на мои ногти. Я не имею права их стричь. Мы готовы принимать Ли. Я вам его отдаю. Порядок. Вот и все. Круто. Закончили? Эй, здоровяк, берегись моего меча. Не волнуйся. Друг пират. А у Джека меч настоящий? Один настоящий меч у нас есть. У Джека нет. Это мой. Хороший меч. Наш эксперт по оружию, дублер Эрона Флина Боб Андерсон. Работа над трюками доставила мне массу удовольствия. Энгус Барнетт, мой хороший друг. И с куском ацтекского золота. О, круто! Это же... О, круто, золото ацтеков. Кошелек или смерть. Последний день съемок, да? Да, сегодня последний день. У тебя последний день? Последний. Если только все не пойдет наперекосяк. И начали! И вот мы штурмуем Порт-Роял. Это было весело. Мы гребли, пытаясь уложиться по времени, а вокруг все взрывалось. И мы старались не упасть в воду и не задеть друг друга мечами, но вести себя как настоящие пираты. Это было круто. Снято! Все в порядке? Да! Да! Я остался, чтобы посмотреть, как все будет взрываться. И вы видите, как я снимаю членов группы. Мы устраиваем турнир по игре в Scrabble каждый день. Борьба идет нешуточная. Лучше не связывайтесь с нашей командой. Никогда. Эти двое просто колдуны какие-то. Слово из 4 букв. У них есть всего 2 буквы. Есть Q, но нет U. Вот так, ребята. И как с вами играть? Ты давно работаешь каскадером? Около 5 лет. Ты попал в кино, занимаясь боевыми искусствами? Да. Слушай, ты лучший. Мы все так думаем. Безопасность прежде всего. Это верно, безопасность. Круто. Я очень люблю наблюдать за взрывами. 3, 2, 1, начали! Снято? Класс! Да. А в выходные мы ездили осматривать остров. Сейчас мы поднялись выше, чтобы смотреть на корабли в бухте. Мы едем с Картоном. Мне повезло, он профессиональный водитель. Это Картон Николс, наш водитель. А это главное шоссе острова Сент-Винсент. Карлтон купается в водопаде Тринити Фоллс.
Мы могли пешком пробраться сквозь заросли к водопаду. Ведь мы пираты. Настоящие пираты. Монреальские сады в этом поместье потрясающая флора и фауна. Просто посмотрите, какая гусеница. А вот и он. Улыбнись. Ну и вид у тебя. Красиво здесь? Красиво. Сейчас сниму тебя из-за плеча через бороду. Тебе не хватает попугая. Где твой попугай? Панорама глазами попугая. На каком плече он сидит обычно? Попугай видит именно это. А это Кэмилтон Инн, наша гостиница. Кевин Макнелли готовит нам ужин. Вы посмотрите, как оно бурлит. На это стоит взглянуть. Еще чуть-чуть осталось. Кстати, одна девушка из Нью-Йорка мне сказала когда-то, что это неплохой соус для пасты. Она из Нью-Йорка была. Крутой соус для пасты. Да, для британца это верх похвалы. Горячий. Ну что ж, последний день в раю. Это черная жемчужина, ее построили на барже. Мы не так далеко от побережья, но до места съемок приходится 30 минут плыть на лодке. Как вы видите, мы оказались в центре тропического циклона. Это Чак Стюарт, наш реквизитор, рассказчик и юморист. Ветер довольно сильный. О, я думаю, около 33 узлов. А какое усилие может развить это судно? Я думаю, около 19 тысяч фунтов при полностью поднятых парусах. Но в данный момент все паруса подняты. Вообще-то. Но, похоже, возникла проблема. Из-за дыр в парусах мы не можем поймать ветер. Прекрасная Кира. Всего 17 лет, а столько ответственности. Кульминация роли Пинтела. Капитан Джек, почему мы его отпустили? Я понимаю. С ним намного интереснее, чем с Барбосой. Я знаю. Да и поболтать интереснее с... Я знаю. Джонни Депп, мой любимый актер. Легенда Голливуда и просто отличный парень. Здесь я сниму широкоугольным объективом. Ты будешь менять объектив? Пошли, Дэмэйд, пожалуйста, тишина. Будь осторожен, но чтобы все снять, можешь подойти поближе. Фантастика. Да, отличная камера. Я поставлю ее сюда, с ней подойду. Ребят, отличные дымы, поехали! Так, все готовы? Камера, мотор? Есть мотор. Начали! Моего отца звали Билл Тернер. В моих жилах течет его кровь. Билл послал своего отпрыска, чтобы напугать нас. А сейчас Маккензи Круг покажет, как важны в кино повторы. В моих жилах течет его кровь. Билл послал своего отпрыска, чтобы напугать нас. Делай, что я говорю. В моих жилах течет его кровь. Билл послал своего отпрыска, чтобы напугать нас. Моего отца звали Билл Тернер. В моих жилах течет его кровь. Билл послал своего отпрыска, чтобы напугать нас. Снято? Очень хорошо. Прекрасно. Еще один день в раю. Вечером мы снова 30 минут возвращались на берег. Кира уехала в первой лодке, а я в последней. Я, Лиаренберг, желаю вам попутного ветра и 7 футов под килем.